Зеленского история сделала героем, и он оказался этой роли достоин. Потому что нормальный политик, системный, прикинул бы все риски и сбежал бы. Почему, каким волшебным чутьем нация выбрала комического актера на роль лидера свободного мира? Зеленский был глубоко прав, когда в разговоре, печально известном разговоре с Трампом, который был потом полностью опубликован, говорил: «Мы использовали кое-какие ваши технологии». Я возлагаю на Арестовича самые серьезные надежды. Он уже сказал, что если Зеленский не будет баллотироваться у президента, попробует он. И я от души желаю ему победы. Надеюсь, что тогда он не забудет, что мы знакомы, и даст мне интервью. Иными словами, украинская проза совершенно правильно встала на путь мифа, тогда как русская продолжала играть на трех струнах критического реализма. Я не думаю, что русский язык уйдет из Украины, а он перестанет ассоциироваться с войной, с империей. И Александр Кабанов, замечательный русскоязычный поэт, который назвал свою книгу «На языке врага», не будет чувствовать себя ущемленным, потому что он гордость Украины сегодняшней. Практически все человеческие, живые, душевные формы литературы у России впереди. И я надеюсь, что она на крах путинского режима ответит беспрецедентным расцветом. Hello and welcome to episode number 6. I'm Женя Киперман. In Andrei Tarkovsky's classic film «Андрей Рублев», about the great icon painter of the 15th century, there is a scene in which a jester is making fun of the boyars, Russia's political elite back then. And of course, there is a snitch who informs the authorities. Ну-ка, пойди сюда. So the jester is arrested, knocked down unconscious, and taken away. These two scenes sum up the relationship between Russia's creative intelligentsia and those in power for centuries. Writers and artists have been telling the truth and paying the price. Pushkin was exiled several times and was not allowed to travel abroad. Dostoevsky spent 4 years of hard labor at a Siberian prison camp. Tolstoy was excommunicated by Russia's Orthodox Church. The pattern continued in the 20th century, only the tyranny got much harder. For his famous poem about Stalin, Mandelstam joined millions who vanished in Gulag. For the ugly truth of Red Cavalry and his other works, Babel was tortured and shot. Solzhenitsyn, who exposed the bloody horrors of Stalinism to the world, was forced to leave Russia, his works banned at home for decades. These are just a few well-known examples. Dmitry Bykov, poet, writer, thinker, political activist, and a consistent opponent of Putin's tyranny, is one of the most prominent followers of this noble and dramatic tradition in the 21st century, the tradition of telling the truth and paying the price. Author of dozens of books and hundreds of essays, brilliant lecturer and television host, Bykov was the author of a famous opposition project, Citizen Poet, ridiculing Putin's regime and Putin personally. One of the most forceful and charismatic figures in the opposition movement of the 2010s, Bykov has been a vocal critic of the Crimea annexation and Donbas war. In 2019, he survived an assassination attempt organized by Putin's federal security forces. Krista Grozev of Bellingcat, one of the leading investigative journalism groups of our time, proved that some of the same FSB officers who tried to kill Alexei Navalny in 2020 used the same strategy and methods during the attempt on Bykov's life in 2019. After the beginning of the full-scale invasion of Ukraine in February 2022, Dmitry Bykov was forced to leave Russia.
He is currently residing in the United States, where he continues his teaching, writing, and political struggle with Putinism. In a conversation with students at the Institute for European Studies of Cornell University on March 24th, exactly 1 month after the beginning of the invasion, Dmitry Быков said, "Now, when the Russian Empire managed to show its own face and its bloody teeth, I can say that I hate any nationalism and that the Russian future belongs to us, internationalists and intelligentsia. And if we cannot destroy the system of oppression, Ukraine will do this for us." The following conversation with Dmitry Быков was recorded on November 30th, 2022. Здравствуйте, Дмитрий Львович. Спасибо вам большое, что вы согласились стать первым гостем моего молодого канала. Первый мой вопрос такой. Вот в интервью в Корнельском университете, на который я ссылался в своем вступительном слове, которое вы дали ровно через месяц после начала этой большой войны, вы сказали, будущее России принадлежит интернационалистам, то есть, или, скажем, гражданам мира и интеллигенции. И я надеюсь, что так оно и есть. С другой стороны, в том же интервью вы сказали, что любой человек, и вы, и любой из слушающих вас во время этого интервью, побыв во власти в России пару лет, превратится в кровавого диктатора. Bloody monster. И вот я хочу спросить, нет ли здесь противоречия? С одной стороны, будущее России принадлежит интеллигенции и людям мира, а с другой стороны, любой из нас, любой из интеллигенции, побыв в русской власти, в российской власти пару лет, превращается в монстра. Нет, Женя, никакого противоречия здесь нет. Главная задача интеллигенции в России, если она еще сохранится и сохранит какие-то планы на жизнь, это именно переформатировать структуру российской власти, децентрализовать ее. Возможно, справедливая идея Ходорковского о превращении России в парламентскую республику. Возможно, справедливая идея Пастухова. И главная проблема заключается в федерализме, в местном самоуправлении. Возможно, справедливая идея Навального относительно быстрой ротации лидеров. Но в любом случае разрушить вертикальную пирамидальную структуру российской власти – это главная задача на ближайший момент. Не поменять власть, а поменять ее структуру, поменять ее устройство внутреннее, ее органику. Вот это и есть задача, очень вдохновляющая, на ближайшие десятилетия. Все понятно. Все понятно. Следующий вопрос такой. Вопрос, что сделал Путин с интеллигенцией? И я скажу вам, как это выведется отсюда. Я живу в Америке больше 30 лет, и я надеюсь, что я не прав, и вы, как всегда, блестяще меня опровергнете. Но отсюда похоже на то, что Путину удалось сделать то, что не удалось сделать Сталину за 30 лет, а Путину за 20 удалось. То есть если Сталин уничтожал писателей, то похоже, что Путину удалось уничтожить читателей. Вот после войны у Ахматовой был вечер в колонном зале Дома Союза, в огромном зале. И когда Ахматова вышла на сцену, весь огромный зал встал. И когда доложили Сталину об этом, то Сталин гневно воскликнул, кто организовал вставание. Потому что он не мог себе представить, что это волеизъявление, так сказать, людей. Вот трудно представить, мне кажется, сегодня вот такой зал, большой зал, который встает в ответ на появление на сцене какого-то достойного, мужественного, смелого, принципиального человека. Другой пример. Наши с вами родители читали самиздат. Самиздат был огромной, важной частью культуры. Люди ходили к незнакомым людям, брали книгу какую-то, Солженицына или Булгакова, или Бродского, несли домой, читали, может быть, день, ночь, им надо было вернуть. Они потом возвращали, они рисковали. Опять же,
это было частью культуры, трудно себе представить вот этих людей, их было много. И были нравственные ориентиры, как, например, академик Лихачев или Булат Акуджава, люди, на которых хотелось быть похожим многим, сотням тысяч, может быть, миллионам. А есть ли это, куда оно делось, что стало? То есть эти эталоны, наверное, остались, и даже совсем пожилые некоторые люди, там Олег Басилашвили или Илья Ахиджакова, они те же самые. То, что они говорят, это правда, это, так сказать, мужественно, здорово. Но где их, так сказать, зрители, слушатели? Где интеллигенция? Интеллигенция – это феномен расцвета Российской империи. Интеллигенцию создал Петр. Когда в упадке находится культура, когда в упадке находится страна, переживающая стадию, в общем, такой масштабной деградации, масштабного стремления к самоуничтожению. У нее и с образованием плохо, и с медициной плохо, и с интеллектуалами не очень хорошо, ну и с интеллигенцией тоже, понимаете, нельзя требовать, чтобы Египет эпохи расцвета или Древний Рим эпохи расцвета продолжал порождать феномены расцвета. Деклайн, упадок империи – это десив такой, тотальный обман, тотальная фальсификация понятий. Ну и естественно, что Россия времен суворовских побед не тождественна эпохе путинских поражений. Я уже не говорю о том, что сама фигура национального авторитета в эпоху интернета подвержена известной девальвации. Можете ли вы в современной Америке назвать писателя, который обладал бы статусом Марка Твена, например, или статусом Драйзера, или статусом Джойса в Англии? Ну, такой общепризнанно консенсусный лидер направления. Ни Фрэнзин, ни Уоллес, ни даже Маккарти – последний роман которого, на мой взгляд, без особенных оснований уже признали шедевром, но хорошо, что есть хоть такой духовный авторитет, они могут претендовать на универсальное лидерство. А мы живем в стране, это касается Америки и России, в которой каждый получил право на свои 15 минут славы. Естественно, что в условиях такого могучего хора такие фигуры консенсусные, как Басилашвили и Ахиджаков, чья слава в основном базируется на их советских заслугах, они сегодня невозможны. Это советский феномен. Не говоря уже о том, что, кстати говоря, отношение российской интеллигенции к своим кумирам было далеко не столь однозначно. Например, те, кто любил Акуджаву, не любили академика Лихачева и наоборот. Я, например, считаю, что академик Лихачев при всех своих безусловных заслугах и дарованиях был человеком глубоко и онтологически мне, например, враждебным, потому что его взгляд на интеллигенцию, как прежде всего на скромную такую прослойку, умеющую себя вести, его взгляд на культуру, прежде всего, как этикетную и ритуальную, абсолютно не совпадает с моим. У меня была об этом когда-то довольно спорная статья «Иерарх». Так что и в Советском Союзе не было похвального единомыслия, и в современной России не может быть при таком обилии фигур, не может быть фигуры, которая устраивала бы всех. В свое время Хемингуэй говорил, самый верный способ поссориться со всеми – это попытка всем понравиться. На мой взгляд, вот это демонстрирует сейчас такой писатель Евгений Водолазкин, который хочет быть нашим, вашим, всем, а не получается в результате ничего. Значит, мне очень нравится ситуация, когда в сегодняшней России нет однозначных духовных вождей. Это залог будущей свободы. Все понятно. Дмитрий Львович, вы пишете книгу о Зеленском, и вы сказали мне, что она почти закончена. Можно вас попросить рассказать об этой книге то, что вы сами хотите, и рассказать о читателе этой книги, как он вам видится, где этот читатель, будет ли книжка переведена на английский язык? Я ее пишу по-английски, хотя какие-то части сначала пишу по-русски для себя, а потом перевожу, мне так проще. Эта книга пишется для того, чтобы прежде всего себе самому объяснить феномен Зеленского. Почему, каким волшебным чутьем нация выбрала комического актера на роль лидера свободного мира? И почему только актер
ну, такой трикстер универсальный, смог сыграть роль этого лидера свободного мира и поверить в то, что он им является, и стать им. Феномен актера во власти чрезвычайно интересен, начиная с Нерона. Нерон мечтал о сценическом триумфе, но для него единственный способ обеспечить себе этот сценический триумф – это стать Цезарем и поджечь Рим. Для меня феномен Зеленского в том, что это такой украинский генерал Делла Ровере. Человек, которого назначили героем, и он стал героем. И только актер может сыграть эту роль Ланселота. Потому что нормальный политик, системный, прикинул бы все риски и сбежал бы. Ну, мне очень трудно представить себе системного политика, прагматика, который остался бы в Киеве после 24 февраля. А Зеленский сказал главную фразу года и, может быть, века. «Мне нужно не такси, а боеприпасы». Это гениально. А, как сказал один политолог, только актер сегодня верит в свои слова. Потому что если он не будет в них верить, он плохо сыграет. Зеленский не стал героем. Зеленского история сделала героем. И он оказался этой роли достоин. Потому что у него пластичная психика, во-первых. И, во-вторых, он понимает, что здесь, если не стать героем, то это значит сдать все. Нет больше выбора, правильно и неправильно поступить. Есть выбор все сохранить или все потерять. И он понял это правильно, потому что почему вообще важно, что актер, представитель творческой интеллигенции, продюсер оказался универсальным и лучшим лидером? Это связано с тем, что в действие вступили мистериальные законы, законы мировой истории. История стала развиваться по законам мифа, а в условиях мифа умеет ориентироваться только творческая интеллигенция. Политологи исходят из экономических предпосылок, из геополитических предпосылок, хотя геополитика всегда была лженаукой, ее остается. А представитель творческой интеллигенции чувствует великие направления, великие сдвиги в мире и понимает структуру мифа. Мне кажется, что лучшей кандидатуры, чем Зеленский, в нынешнем мире нет. Появляется царь-наратор, царь-повествователь, который дает миру сюжет существования. И Зеленский был глубоко прав, когда в разговоре, печально известном разговоре с Трампом, который был потом полностью опубликован, говорил: «Мы использовали кое-какие ваши технологии». Очень интересно говорите, да. Я хочу напомнить зрителям, что такое генерал Делла Ровере. Это был такой фильм итальянского неореализма, который поставил Роберто Россини. Де Сика сыграл главную роль, роль авантюриста, которому сказали назначить себя и изобразить себя партизанским лидером. Он вошел в эту роль и был в итоге расстрелян. Это абсолютно достоверная история. Ну, кстати говоря, в России ее аналогом является фильм Рязанова «О бедном гусаре замолвите слово», где Бубенцова попросили изобразить бунтовщика, и актер Бубенцов это сыграл и был за это расстрелян. Проверка это. Пистолеты у вас заряжены холостыми патронами. Не заговорщик я. Я актер Бубенцов Афанасий Петрович. Господа, меня заставили эту подлость исполнять. Так что вы стреляйте, не бойтесь. Да. Но мне кажется, что вот эта война оказалась такой страшной, и ответственность на плечах Зеленского такой огромной, то в какой-то момент, мне кажется, актерское начало уступило и проступила как бы реальная личность этого человека. И вот когда личность Зеленского оказалась исторической, сам человек, само нутро, то тогда эти парламенты европейские стали вставать и аплодировать стоя. И, может быть, Зеленский сам от себя этого не ожидал. Еще раз говорю, для того, чтобы стать героем, надо поверить, что ты герой. Да. Такие техники есть не у каждого. Да. Вы правы. Следующий вопрос такой. Я не могу не спросить у вас про Арестовича. Потому что в Киеве вы с ним встречались, общались, работая над книгой. Вот вы пишете книжку о Зеленском. Я пишу свою книжку тоже. Моя книжка «Ukraine 2022. The Test for the West». И в моей книжке будет глава, которая называется «Арестович».
Потому что мне кажется, что Зеленский, несомненно, исторический человек, историческая личность. Мне думается, что Алексей Арестович тоже историческая личность. Вот что вы скажете об Арестовиче? Мне нравится в Арестовиче то, что он последовательный модернист, последовательный противник местечковых идеологий национализма, последовательный и трезвый аналитик советского проекта. И вообще человек, который чрезвычайно быстро реагирует, быстро обучается и многое знает. Прогрессор, по мысли Стругацких. Сегодня в Украине огромное количество регрессоров, а прогрессоров очень мало. Я возлагаю на Арестовича самые серьезные надежды. Он уже сказал, что если Зеленский не будет баллотироваться у президента, попробует он. И я от души желаю ему победы. Надеюсь, что тогда он не забудет, что мы знакомы, и даст мне интервью. Все ясно. Есть такое Альфа-Медиа, такой канал украинский, на нем интересные люди собираются, там несколько журналистов, Юрий Романенко, Николай Фельдман, философ Сергей Дацук к ним приходит, Арестович частый гость, иногда к ним приходит Павел Щелин тоже. И в одном из своих эфиров они говорили как раз об опасности вот, национализма, и они говорили в частности, что если эта тенденция на Украине победит, то после украинской победы через каких-то 10-15 лет Украина может превратиться в агрессивную захватническую страну. И я тогда подумал, что очень интересно, что эти люди говорят об этом еще до победы, еще в середине войны, но их тревожит такая перспектива. И это я думал, что это дорогого стоит. Вот я хотел у вас спросить на эту же тему. Что для вас такое национализм? И есть ли хороший национализм? И чем национализм отличается от любви к своей культуре? Культура – явление ненациональное. Национализм использует в качестве идеологии имманентные врожденные данности, место рождения и принадлежность к этносу. А я не думаю, что бывает хороший национализм. Национализм и нацизм для меня явления сходные и, во всяком случае, друг из друга вытекающие, друг друга, если угодно, подпитывающие. Говорить, что бывает хороший национализм, а бывает русский имперский национализм, это все равно, что утверждать, ваш рак плохой, а наш рак хороший. Национализм – это рак души. Я считаю, что любая сосредоточенность на имманентных данностях – возрасте, поле, месте рождения – это пережиток, это анахронизм. Я совершенно солидарен с теми, кто допускает возможность перерождения Украины. Когда вы деретесь с драконом, дракон может вас покусать. Но в любом случае, ну, собственно, он покусал же Россию в 40-е годы, когда ответом на идею нацизма стала идея русской национальной исключительности. Вся Европа легла под национализм, а под немецкий нацизм, а мы его победили. Мы сверхлюди, мы особая нация, вы недостойны целовать наши сапоги. Это довольно распространенное заблуждение российской интеллигенции в конце 40-х. Читайте двухтомник Евгения Добренко «Поздний сталинизм», и вы увидите, как некоторые практики германского нацизма перенимаются российской пропагандой. И еще раз говорю, когда вы вступаете в конфликт с волком-оборотнем, велики шансы, что он вас покусает. А Зеленскому в Стэнфорде уже задали вопрос: вы боретесь с драконом, но не можете ли вы сами стать драконом? Он ответил замечательно: украинское общество подрежет крылышки любому дракону. Хотелось бы в это верить. Все ясно. Дмитрий Львович, расскажите, что вам видится про будущее русского языка и русской культуры после войны? Потому что, к сожалению, как вы знаете, на Западе многие люди переносят, может, не многие, но некоторые люди переносят чувства, которые они испытывают по отношению к Путину и его режиму, на все русское, на культуру русскую, на язык. Уже русский самовар в Нью-Йорке называется просто самовар и так далее.
Это естественная вещь, потому что в 43-м году смешно пропагандировать Гёте. То есть «Фауст» – очень славная пьеса, но фаустианство уже довело Германию до логического предела, и надо сначала написать доктора Фаустуса, а потом разбираться с немецким языком и его судьбой. Нация сильно скомпрометировала себя. Но, тем не менее, будущее русской культуры блистательно именно потому, что русская культура – это пространство отсроченных, отложенных возможностей. Она вся, так сказать, delayed в огромной степени. А русская литература на протяжении 300 лет своего светского существования продуцировала всего три сюжета. Не стану их перечислять, чтобы сохранить интригу, тем более, что во многих своих лекциях я это делаю. Значит, помимо этих трех сюжетов, во многом являющихся наследием классицизма, существует огромное количество других жанров. У нас существует пока еще никак не развитая традиция религиозного романа, каким образом человек приходит к вере, как выстраиваются его отношения с Богом. У нас нет экзистенциальной прозы, или она представлена маргинальными образцами, ее очень мало, ну, Петрушевская, может быть, разве что. У нас практически, ну, то есть смысл жизни, как называется одна из новелл Петрушевской, он совершенно в русской литературе не освещен. Все заслонено социальной проблемой. Даже вполне аполитичный человек Тургенев, собираясь написать записки охотника, идя в лес и степь на охоту, везде видит ужасы крепостничества, потому что от них не отвертишься, они на каждом шагу. Ведь, собственно говоря, записки охотника – это цикл рассказов не о крепостничестве. Там есть потрясающие любовные новеллы, например, «Сельский доктор», там есть потрясающая новелла «Живые мощи», там есть «Певцы», которые вообще никак не о социалке. И Тургенев менее всего социален. Но получается манифест антикрепостничества, потому что куда ни глянь, везде угнетение. Это то, о чем Аронов сказал, когда нас Сталин отвлекал от ужаса существования. Пора сосредоточиться на существовании, на экзистенции. У России до сих пор нет хорошего семейного романа. Есть только романы семейного упадка, как «Господа Головлёвы» тоже, или «Семья Ульяновых». Опять-таки, совершенно социологические произведения. У России нет прустовской темы, темы воспоминаний о детстве, глубоких, вплоть до пренатальных матриц. Об этом только вот Белый в «Котике Летаеве» заговорил, но это абсолютно уникальный опыт. А у России хороший, большой навык социальной эпопеи, но практически нет навыка романа любовного из-за ханжества, из-за пуританства. Потому что любовь такая вещь, что она необходимо касается запретного. А в сегодняшней России под запретом все. То есть практически все человеческие, живые, душевные формы литературы у России впереди. И я надеюсь, что она на крах путинского режима ответит беспрецедентным расцветом. Я очень надеюсь, что вы правы, и так и будет. Скажите, пожалуйста, об украинской культуре, потому что вы знаете ее хорошо, вы знаете ее лучше многих людей, лучше многих представителей русского языка и нашей словесности и культуры. И вот я признаюсь со стыдом, что я украинскую культуру знаю очень слабо. Мне кажется, что многие русские читающие, русскоязычные читающие люди знают украинскую культуру очень слабо. И то, что сейчас происходит, оно мотивирует людей узнать это лучше. Вот расскажите, что такое украинская культура, и, может быть, вы что-то можете рекомендовать? Понимаете, это мне пришлось бы прочесть полугодовой курс лекций, который я, кстати, в спринг-семестре буду читать. Украинская литература в огромной степени мифологична. В российской очень мало всегда было фантастики, кроме Стругацких, особенно не на чем взгляду отдохнуть, а блестящая плеяда их учеников, к сожалению, в огромной степени изитирована, отравлена из этой идеологии. А это естественная вещь, потому что фантастика, она всегда была обращена к будущему, а будущее России в этом смысле довольно безрадостно. Было, по крайней мере, при Путине. Соответственно, украинская литература прежде всего продуцирует
гениальные тексты в жанре магического реализма. Так было, начиная с Коцюбинского. Социальный реализм в духе Панаса Мирного, хорошего очень писателя, для Украины неорганичен. А украинские тренды задал Гоголь, который, позаимствовав немецкие романтические сюжеты, типа «Унтины», перенес их на украинскую почву. Написал, например, «Майскую ночь» или «Утопленницу». А стержневая идея Гоголя – идея оседлать черта. А Вакула, который на черте едет в Петербург, Тарас Бульба, который ездит на черте, а Хама Брут, который оседлал ведьму, паночку. Да? И вот в некотором смысле вся украинская культура – это культура оседлания беса. А управлять им, но лететь на нем. Отсюда интерес к готике, фантастике. А лучшие фантасты Украины – это, конечно, Марина и Сергей Диченко. И покойный Сережа, я думаю, оставил достаточно заметок и сюжетов, чтобы Марина продолжала работать за двоих, как Борис Стругацкий в свое время. А, конечно, ну, Любка Дереж, замечательный молодой сравнительно фантаст, хотя какая там молодость, замечательный прозаик и философ Валерий Примост и так далее. Но мне очень интересен Сергей Жадан, как поэт и как прозаик. Я считаю, что абсолютно гениальную поэзию в Украине сегодня пишут и русскоязычные авторы, такие как Иван Макаров из Днепра, Мария Галина из Одессы, Таисия Найденко из Одессы. Нельзя не назвать супругов херсонских, естественно, и так далее. Но, да, Вадим Гефтер из того же Днепра, Ян Валетов, великий фантаст и социальный конструктор из того же Днепра, Александр Ратнер и так далее. Но мне представляется, что главное отличие украинской литературы от русской – то, что русская отравлена критическим реализмом, ползучим реализмом. Даже проза Гончара, например, «Собор», имела все-таки какие-то религиозные и мифологические корни. Я думаю, что реализм, здесь я солидарен с точки зрения Михаила Успенского, это уродливо задержавшаяся литературная мода. Пришло время писать фантастику, потому что фантастика вошла в жизнь. Сегодняшняя жизнь фантастична. Ни одна антиутопия не могла додуматься до этого темного Киева, в котором свет дают на 3 часа, до этой обстреливаемой Одессы, до этой России, в которой сажают за слова «война» и «мир». Какому антиутописту, даже мне, грешному эпохе романа ЖД, не могло бы это прийти в голову? Это немыслимый абсурд. Поэтому сегодня средство справиться с этой реальностью одно – фантастика, фантастический реализм. Я думаю, что в украинской прозе есть серьезные пролегомены к тому. Это касается и прозы Юлия Андруховича, романа Амадука, в частности, замечательного. Кстати говоря, у Жадана в Ворошиловграде тоже есть очень важные мифологические компоненты. Иными словами, украинская проза совершенно правильно встала на путь мифа, тогда как русская продолжала играть на 3 струнах критического реализма, на этой домбре. Скажите, а авторы, которых вы называете, некоторые из них переведены на русский или на английский язык? Переведена, во всяком случае, в значительной части Лина Костенко, главный и величайший украинский поэт. Ей 92 года, только что она получила орден почетного легиона, ее роман в стихах на русский язык переведен, про народную певицу Марусю Чурай. Это гениальное произведение. Жадан переведен многократно, правда, его переводы сейчас в России печатать запрещено, он рассматривается как враг, но тем хуже для России. А Марина и Сергей Диченко писали по-русски, у них были автопереводы на украинский, например, «Вита Ностры», но в основном это русская проза. Ну и естественно, что Василь Стус, главный поэт украинского духовного сопротивления религиозного, на русский язык переведен и довольно неплохо. Галина пишет по-русски, Макаров пишет по-русски, а его ни на какой язык и не переведешь, потому что это такая стихия языка, что совершенно непонятно, как с этим справиться, где это мыслимо. Ну и, насколько мне известно, большая часть российского читателя совершенно свободно читает по-украински, во всяком случае читала, когда это было нужно. Вы же знаете, что тот же «Собор» в России издан и переведен не был. Но все читали, потому что надо было.
Я думаю, что языковой барьер, он есть, конечно, но языковой барьер здесь несущественен. Мы будем переводить друг друга, это неизбежно. И русский язык будет существовать в Украине. И Александр Кабанов, замечательный русскоязычный поэт, который назвал свою книгу «На языке врага», не будет чувствовать себя ущемленным, потому что он гордость Украины сегодняшней, и его духовное сопротивление в Киеве, и сопротивление его родных в Херсоне – это замечательный пример для всех. Я не думаю, что русский язык уйдет из Украины. Он перестанет ассоциироваться с войной, с империей. Понимаете, Юлиан Семенов в 1941 году в знак протеста внутреннего против войны перестал изучать немецкий. А в 1945-м, когда отец взял его в Германию, ему пришлось его изучать, потому что он должен был писать историю Рейха и понимать ее. А хотя бы для написания истории путинской России русский язык пригодится. Хотя бы для того, чтобы вести протоколы будущего суда. Все понятно. Дмитрий Львович, я хочу спросить вас о ваших лекциях последнего времени, вот о Бунине, о Вертинском. Для людей, которые хотят послушать лекции, которые хотят задать вам вопросы. Вот вы на телеграм-канале сегодня или вчера написали по поводу лекции о Вертинском, вы написали, вопросы принимаются здесь. Вы имеете в виду на телеграм-канале чисто технически? Вот это я пытался разобраться, и мне не получилось. Как это все работает? Где можно регулярно слушать ваши лекции? И настанет ли день, когда Дмитрий Быков откроет свой собственный YouTube-канал? Вопросы принимаются здесь, это написано про передачу «Один» или «Один». Лекция – это ее 15-минутная часть, восьмая. А остальные темы задаются читателям. Читатели задают мне актуальные с его точки зрения вопросы, а я на них пытаюсь ответить. Но мне не нужен, собственно, YouTube-канал. Зачем мне это? Я больше вам скажу. Никакой монетизации этих лекций мне тоже как-то не хочется. Мне бы хотелось... вот на слое монетизация прибежал наш главный читатель. Проблема же в том, что у меня есть лектории, да и даже не проблема, счастье в том, что у меня есть лектории «Прямая речь», который занимается всеми орг-вопросами, который планирует мои лекции по всему свету и, соответственно, организует их трансляцию. Я меньше всего продюсер. Я люблю быть вольным сыном эфира. А задавать мне вопросы, устраивать трансляции и все остальное делает «Прямая речь» и иногда жена. А я, знай себе, пишу, да, пою как птичка. Ну, конечно, бесплатно поют только птички, поэтому некоторая часть этих лекций, она все-таки платная. Но «Один» – это программа принципиально бесплатная. Я и на «Эхе Москвы» практически никогда не получал за нее бабла. Потому что, ну, мне хочется, чтобы это, как бы, понимаете, было таким пространством свободного общения. Тот же Вертинский, о котором я лекцию анонсировал сегодня, она завтра будет в прямой речи, тот же Вертинский, когда въехал в квартиру на Тверскую, все соседи очень боялись, что он репетициями не даст им спать. Он сказал: «Да, господа, не беспокойтесь, я последние 40 лет за бесплатно рот не открываю». Так что Вертинский, кстати, хорошая тема. Я бесплатно рот открываю с большим удовольствием, и больше того, двусмысленность получилась. Исключительно для речи, господа. Исключительно для речи. Никаким лизательством я не занимаюсь. Так вот, проблема в том, что прямая речь и вообще «Один» — это то место, где я сегодня могу встречаться с моей аудиторией, которой я, ну, российской аудиторией, которую я вынужден и лишен. И всемирная аудитория, к которой я не всегда успеваю доехать. Мы много ездим, конечно, вот с ним, но ездим в основном по штатам. Поэтому все, кто хочет поговорить и спросить, пишите в этот телеграм-канал, я всегда отвечаю. Да. Кроме тех немногих случаев, когда мне присылают откровенную графоманию, когда мне присылают графоманию, я не отвечаю. Если вы прислали, и я вам не ответил, ну, значит, извините, мне не понравилось. Просто не понравилось. Я не претендую же на истину в последней инстанции, но у меня суровый, прихотливый русский имперский вкус. Как сказал Черчилль, да, мой вкус прост, я люблю только самое лучшее, да.
А я бы сказал иначе. Вот у меня вкус имперский, мои мнения очень тоталитарны. Я могу быть демократом во всем, но в оценке художественных текстов нет. Тут нужна иерархия. Графоман есть графоман, грамотность есть грамотность. Все ясно. Дмитрий Львович, спасибо вам большое за все, что вы делаете. Вы для Спасибо нас, вам, Женя. для многих людей по-прежнему именно из тех людей, на которых вот мы стараемся равняться, и присутствие Спасибо которых... вам большое. Не забывайте, пишите. Пока. До Спасибо. свидания.